Эшани Сираджидин приговорен к 5,5 годам лишения свободы. Бахрома Хамроева хотят лишить гражданства. Туркменистан. Сын президента стал вторым человеком в стране. Таджикский имам Эшани Сираджидин приговорен к 5,5 годам лишения свободы. Дело рассмотрели в суде района Исмаили Самани, и сегодня был вынесен приговор. Сираджидин Абдурахмонов, более известный как Эшани Сираджидин, признан виновным по статье 307 прим. 3 части 2 УК РТ за участие и содействие в деятельности запрещенного религиозного движения «Салафия», пишет Азия Плюс со ссылкой на источник в судебной системе Душанбе. Напомним, в начале ноября прошлого года сотрудники Государственного комитета национальной безопасности ГКНБ задержали Эшани Сираджидина у себя дома в Махалле Заравшон города Душанбе, а наряду с ним были задержаны еще его ученики. Имам ранее был приговорен к 7 годам заключения, а в 2013 году вышел на свободу по амнистии. После выхода на свободу в 2013 году и до момента его ареста Сираджидин всячески поддерживал политический курс режима Рахмона, выступая с обращениями к народу по тем или иным вопросам. В беседе с редакцией Хабархо Шакирхон Думуло из Душанбе прокомментировал данную ситуацию следующим образом. Конечно, печально, что его судили повторно, несмотря на то, что он всячески поддерживал антиисламский режим Рахмона. В Таджикистане аресты имамов уже давно стали обыденным явлением. Только за прошедшие 3 года были задержаны и осуждены более 3 десятков имам-хатыбов мечетей, которых власть назначила на эту должность и использовала в своих целях. То есть эти имамы в своих проповедях оправдывали антиисламскую политику режима, призывая народ к смирению и терпению. Такие случаи должны послужить примером для других. Сколько ни прислуживай, в один прекрасный день режим рано или поздно избавится и от тебя, считает Дамулло. ягон маротиба Хазрати Маъбад ягон шахсро ҳатто яҳудро номусулмон гуфт? Не. Таких преступлений зарегистрировано 290. Российские власти хотят лишить гражданства лидера правозащитного движения Йордан Бахрома Хамроева. Об этом правозащитник сообщил в беседе с Хабархо. Как рассказал правозащитник, 8 февраля в первой половине дня к нему домой в Москве пришли 2 людей, которые сказали, что они пришли по поручению заместителя прокурора Люберецкого района Московской области Нарека Челебяна. Далее Хамроеву вручили уведомление и попросили подписать документ о том, что он получил письмо от заместителя прокурора Челебяна. В письме сообщается, что якобы Бахром Хамроев в свое время вступал в российское гражданство путем использования фиктивных документов, в связи с чем прокуратура Люберецкого района начала проверку на отсутствие нарушений при вступлении в гражданство правозащитника. При этом Хамроев сообщает, что после развала СССР никогда не был гражданином Узбекистана, и как все остальные граждане России он приобрел российское гражданство после развала СССР. Это связано с всей моей деятельностью. Россия сегодня, и не только со мной, но таких категорий политиков. По мнению Хамроева, власти России таким образом реагируют на его политическую активность. Он участвовал в акциях протеста в январе и феврале с требованием освободить из российских тюрем политзаключенных мусульман, которых правозащитная организация «Мемориал» признала политическими заключенными. دیدیم که بعد از این موافق تمام طلباتایی که هست دنیوی باید برای رئیس سود председатель суда Верховного Таджикистана. Напомним, что таким же образом ранее лишили гражданства покойного таджикского правозащитника Каромата Шарипова. ملت من از همه ملت پایمال شده امروزه در دولت روسیه. Президент Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедов назначил своего сына Сердара своим заместителем и председателем Высшей контрольной палаты Туркменистана.
Для 39-летнего Сердара Бердымухамедова была создана дополнительная должность вице-премьера, который одновременно будет председателем Высшей контрольной палаты Туркменистана. Также по сообщению Туркменского государственного телевидения, вице-премьер Бердымухамедов будет входить в состав Государственного совета безопасности Туркменистана, пишет радио Азатлык. Для дальнейшей работы Сердара в новой должности заранее были подготовлены все необходимые комфортные условия. В том числе была построена терраса для отдыха на рабочем месте, а для обеспечения безопасности Сердара жителям близлежащих домов запретили парковать личные транспортные средства во дворах. Ранее наблюдатели неоднократно сообщали, что Бердымухамедов готовит своего сына на пост президента, продвигая его на различные высокие должности. По всей видимости, теперь наступило время, когда сын Бердымухамедова стал вторым лицом после отца в стране, как это уже произошло в Таджикистане, где Рустам Эмомали занимает пост второго лица в стране. Чудес не будет. Скорее всего, Страна может и не заметить смены начальника. Я вам скажу следующее, это будет странно звучать, но когда Бердымухамедов исчез. Следует заметить, что у режимов Центральной Азии главной целью является сохранение власти, так как эти режимы прекрасно понимают, что в случае смены власти их безопасность и накопленное незаконными путями богатство окажутся под угрозой. Поэтому они предпринимают всяческие усилия для того, чтобы максимально сконцентрировать власть в своих руках, даже после ухода с поста президента, как это сделал бывший президент Казахстана, или же передать власть по наследству, как это происходит в Таджикистане и Туркменистане. Serdar Berdimuhamedov belirlep, onu Senat Quruluş Önümçülüğü Ministri vazifesinden boşaltmak barada karar